Ты правда водила формулу? В другой жизни. И что, даже не расскажешь? Ты, значит, чемпионка по картингу. Хочешь победить в юношеском? Но я давно завязала с гонками. Завязала, пока не развязала. Она не ограненный алмаз, но девчонка, повозиться придется. Характер. Теперь рефлексы. Держи удар. Говорю ж, держи. Ну что, сдаешься? Пойдешь со мной на свидание? Летать не боишься? Боюсь. Ну и отлично. Помни, он действующий чемпион и твой главный соперник. Черт! Я никому не позволю забрать свою гонку! Я не твоя девушка, бесит, что я лучше! Хочешь быть лучшей? Выложись как лучшая. Скорость — твое призвание. Быстрее ветра.